Всем привет! На канале Лучшие друзья. Сегодня мы снимаем видео про наших животных. В общем, мы сегодня снимаем без нашей подружки Ани, потому что она заболела очень серьезно. Искренние извинения, во-первых. Во-вторых, мы снимаем это видео. Значит, я рассказываю про свою домашнего питомца, которого зовут Буся. Буся. В общем, Буся очень хорошая, добрая, милая, ласковая. Ей исполнилось 7 лет. А мы историю возникновения Буси, в общем, мой папа маме подарил на день рождения ее. Он 3 часа, или полчаса бегал за ней, чтобы поймать ее. Она не породистая, но когда вы ее увидите, будет ощущение, что она реально породистая. Если вам интересно именно посмотреть, какого она цвета, я вам сейчас расскажу. Ссылки пишите, я вас сфоткаю и лайкну, и кину вам в Инстаграм. Вот, дальше она серо-бело-черная. Она серо-бело-черная. Она очень красивая. Цвет глаз ее такой как бы зелененький, в общем, карий. Да, карий. Я перехожу к своей подружке Даше. Теперь ее очередь. Всем привет! Итак, я сегодня рассказываю о своих двух кошек, возникновении их. Итак, первая кошка моя, Нюша. Нюша родилась 26 сентября. Не факт, что она 26 сентября родилась, мы просто ее взяли так. Ее история возникновения. Когда девочки, вот, Настя, Привет! с Машей нашли кошку под машиной, то они решили ее достать. Они ее сосиской выманивали, а она не выходила. Извините, я заболела немножко. А потом начали тащить рыбой. А те дебилы, которые сидели в машине, они начали бибикать. И вот мы ее взяли, моя мама разрешила, мы ее тискали и все такое. Она классная. Если вы хотите, я вам покажу ее фотографию в ссылках. Она рыже-черно-белая. Она как ехидна. Киса это корабельная. Корабельная это слово корабль. Папа ее нашел, когда она еще была маленькая в песке. Ее хотели выкинуть, но папа ее оставил. И он ее кормил, и ей сейчас где-то 6 месяцев, как моей Нюше. Вот и вся история моих кошек. Киса необыкновенного цвета. Если что, просите, я вам скину ссылки в Ютубе. Ну что ж, всем пока. Если вам понравилось это видео, только ставьте пальчики вверх, Только подписывайтесь на наш канал. Лучшие друзья, всем пока. С вами была Настя и Даша. Пока!